Всем привет, ребятки! Как вы видите, вот это вот что тут сидит? Тут сидит моя кошка, да, она забралась. Сейчас вы будете следить за ней, а я пойду пока по своим делам. А вы за ней следите. Ребят, сейчас я пытаюсь убрать. Ё-моё-ё-ё. Надеюсь, вам не видно. Ой. Вот так, все. Следите за ней.
Так, ребята, вы вообще заметите? Ладно. Ты спрыгнуть хочешь? Героиня. Так, ребята, я залазю немножко. Ну ты издеваешься! Я сейчас туда скину. Не дай бог. Я там есть. Лайк. Здрасте. Ой-ой. Героиня моя. Ребята, да, кстати, я к Новому году делала вот такую вот елочку красивенькую. Вот. Видно, вам не видно? Давайте сейчас я, наверное, свет включу. Сейчас будет она спрыгивать. Вот. Смотрите. Нет! Ты что? Решил лапси переломать? Спрыгивать сюда надо. Прыгай. Ладно, ребята, короче, пока она там думает, вот, видите, я делала на Новый год вот такую елочку. Делается она очень легко, если вы хотите, чтобы я вам показала, как ее делать, вот, ну, то тогда пишите в комментариях, я хочу, чтобы ты ее сделала. Вот. Ну что, мы спрыгивать собираемся или нет? Итак, ребята, я вам хочу показать фокус. Я лежу. Это сильно куда-то пошла. Лиза, мы слазь будем или нет? Иди сюда. Давай лапу. Скорее. О, господи, ребята. Ой, я уже выше забралась. Ей пофиг. Ну ладно. Ну вот, ребята, на этом я, наверное, закончу, как вы видите. Башка. Ну, на этом я, наверное, закончу. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Всем пока-пока.